Если очень просить, то Господь все же даст мне знак. На любой доске есть свой элемент игры, даже если это доска над морем и нужен последний шаг. И я уже не могу быть первым, но не хочу вторым. Я иду по доске до края и не вижу ее конца. Может быть, за моей спиной бьет копытами буйный конь, и принять мне на грудь не виски, но порции две свинца. Говорили мне, греет солнце, так пусть же горит огонь. Я неплохо подкован в играх, я умею кидать дайсы, и я знаю, как спрятать карту, чтобы козырь остался мне. Но я часто был счастлив смеяться, останавливая часы, и поэтому заблудился в мороках октябрьских дней. Я думаю, может, это не шахматы и не казнь, а только простая манкала, наследие африкан. Что посеешь, что и пожнешь. А в этом и весь рассказ. Время смеяться в голос и вновь наполнять стакан. В вечности мало важного, больше простых камней. Их сточат воды памяти, волны сотрут узор. Нынче день кончается рано, и вечером все темней. Вокруг меня строят стены или идут в дозор. Кутаются в иллюзии, топят костер мечтой, незыблемо нерушимое выставив на зеро. Но вся игра сделала выбор, и новый ход за мной. Я выбираю черное и снова беру перо.